Раппорт данного узора 2 петли и 6 рядов. Я набрала 10 петель и начинаем вязать. Первый ряд. Первую петлю снимаем и провязываем накид, 2 петли вместе, накид. Смотрите, правая стенка перед работой у меня и 2 петли вместе. И так вяжем весь ряд до конца. Накид, 2 петли вместе. Накид и последние 2 петли вместе. Изнаночная. Второй ряд. Разворачиваем вязание и провязываем. Первую петлю снимаем и вяжем. Накид. 2 вместе изнаночной. Смотрите, накид и петля вот так. 2 вместе вяжем изнаночной. Я вяжу классикой. Накид. И вот смотрите, сначала петля идет, а потом накид. Вяжем 2 вместе изнаночные. Накид и 2 вместе изнаночные. Можно вязать бабушкиными. И вот так вяжем ряд до конца. И кромочная, изнаночная. Третий ряд. Вяжем все петли лицевые. Вот просто провязываем все петли и накиды лицевыми. Вот провязали. Вот что у нас уже получилось. Четвертый ряд. Вяжем все петли изнаночные. Первую снимаем. И все петли вяжем изнаночными. Кромочная. Изнаночная. Пятый ряд. Первую петлю снимаем, далее вяжем лицевая, накид, лицевая, накид, лицевая, накид, и так продолжаем до конца вязать весь ряд. Лицевая, накид. И заканчиваем ряд лицевая, накид, кромочная, изнаночная. И последний ряд. Весь ряд вяжем 2 петли вместе лицевыми. Первую петлю снимаем, далее смотрите, накид и вот эта петля, 2 вместе провязываем лицевыми. Далее смотрите, накид и следующая петля. Заводим спицу и провязываем 2 вместе. И так вяжем весь ряд 2 вместе лицевые. Накид и петля. Заканчиваем накид и 2 и лицевая, 2 вместе, кромочная, изнаночная. Это был 6-й ряд. Это изнаночная. И повторяем с 1 по 6 ряд. И смотрите, какой красивый узор получится. Вот такая вот красота. Мне так он понравился. Очень красивый такой узорчик. Я бы связала данным узором какой-нибудь джемпер, либо пуловер данным узором. Очень красиво смотрится. Кардиган.
тоже где-то оформить вот такой полосой, да, изделие. Очень красиво смотрится. Смотрите, вот вблизи. Изнаночная сторона и лицевая. Жду ваши комментарии. Пишите, понравился ли вам узор. Ставьте обязательно лайки, поддержите мой канал. И всем до новых встреч на моем канале.